Доброе утро! Мы вновь приветствуем всех наших любимых телезрителей. Вы смотрите «Утро Якутии». И как всегда с вами в это время, на этой неделе в 7:00 встречаю это утро я, Дарья Анкехова. Конечно, мы уже немножечко, так сказать, подустали, потому что середина недели, сегодня среда. Конечно, мы уже в ощущении в таком приятном долгожданных выходных, которые, кстати говоря, будут долгими. Но, несмотря на это, конечно, еще 2 рабочих дня впереди, поэтому 3 вместе, конечно, с сегодняшним. Поэтому я предлагаю вам проснуться, зарядиться энергией, позитивом и в добрый путь, как говорится. Ну а перед тем, как вы выйдете на улицу, мы хотели бы рассказать, какая же погода у нас сегодня за окном. В центральных районах температура воздуха на 6 часов утра была на отметке минус 18 градусов. В заречной группе до 23 градусов мороза. В южных районах 26-21 со знаком минус. В Вилюйской группе 27-18 ниже 0, в Нижнеленских до минус 21. В западных районах 15 градусов мороза. В Колымо-Нигирской группе улусов 27-13 со знаком минус, в Янских 19 ниже 0. На северо-западе 25 градусов мороза. В Якутске температура воздуха на 6 часов утра была на отметке минус 17 градусов. Атмосферное давление 751 миллиметр ртутного столба. Ветер западный 2 метра в секунду. Сегодня днем преимущественно без осадков. Ветер западный 2,7 метра в секунду. Температура воздуха ожидается до минус 11 градусов. Ну а сейчас вновь хотелось бы узнать, какие же главные новости прошли на территории нашей республики, нашей страны и за ее пределами. Доброе утро, коллеги! Доброе утро, Якутия! Далее блок новостей. Список загрязняющих веществ, в отношении которых применяются меры государственного регулирования, расширили в России. Данный перечень пополнился 79 позициями, передает Минэкологии региона. Среди них тяжелые металлы и их соединения – углерод, щелочь, хлорвинил, абразивно- и асбестосодержащая пыль. Смолистые вещества в составе выбросов производства алюминия, а также тиолы. Теперь в отношении данных веществ будут применяться меры госрегулирования, предполагающие получение организациями разрешительных документов на выброс и ограничение объемов выбросов. Постановление вступает в силу с 2024 года, за исключением положений, которые начнут применяться с 2025 года. На Удачнинском горно-обогатительном комбинате продолжают улучшать бытовые условия для сотрудников. На обогатительной фабрике номер 12 обновили комнату для приема пищи. Полы и стены покрасили в корпоративные цвета – белый, серый и голубой. Поставили новую технику, микроволновки, чайники и холодильник. Ремонт проводят и в комнате выдачи наряд заданий. Об этом сотрудники комбината попросили через запрос «Голос Алроса». В этом году на фабрике отремонтируют около 30 помещений. Сегодня подрядчики завершили 60% запланированных работ. Новое здание Якутской кадетской школы станет центром патриотического воспитания молодежи. На сегодняшний день объект готов на 85%. Там разместят специализированные классы начальной военной подготовки, основ воинского дела, актовый зал, также будет музей военной техники. Кроме того, в кадетской школе планируют проводить военные сборы для школьников со всей республики. Вместе с учебным корпусом строят и современный стадион, где предусмотрены поля для игры в футбол, волейбол, тир и плац для построений. Ввод учебного корпуса планируется в конце года. Вместе с тем, по поручению главы Якутии начнется строительство интерната на 125 мест. Первая свая будет забита в декабре. Идут внутренние отделочные работы чистовые, идет подготовка к запуску тепла. Значит, на прошлой неделе была запущена теплотрасса большая от новой котельной, не от существующей котельной до нового здания. Вот, сейчас идет сдача узла ввода для запуска отопления внутрь здания. Значит, идут отделочные работы по фасаду здания. Значит, в этом году должны быть завершены фасадные работы и внутренние отделочные работы. Благоустройство также практически выполнено. Значит, остается задняя часть, где будет строиться интернат. Значит, интернат в этом году уже объявлен на аукцион на свайное поле.
День народного единства в республике отметят с 1 по 5 ноября в ходе многих мероприятий. Классных часов, бесед, выставок, викторин, соревнований, концертов, акций, мастер-классов и других. Среди них выставка народа Якутии в лицах, мастер-классы игры на камусе, а также выставка «Музыка народов мира едина», выставка «Якутская национальная военная школа и ее роль в подготовке бойцов Красной армии». Основным мероприятием Дня народного единства 4 ноября станет встреча общественности на площади Дружбы Якутска. В эту же дату состоится концерт солистов оперы в рамках всероссийской акции «Ночь в искусстве». Кроме этого, 4-5 ноября в Якутске проведут чемпионат города по стоклеточным шашкам. Небольшой снегопад в большинство дней месяца и похолодание к 4-й неделе прогнозируют синоптики в ноябре по всей республике. По сообщению регионального УГМС, в подавляющем большинстве районов воздух остынет до минус 15, минус 20 градусов по Цельсию. К концу первой половины ноября и до минус 25-30 градусов по Цельсию после 20-х чисел месяца. При этом средние значения температуры в текущем году ниже многогодовых в основном на 1-2 градуса. Небольшой и слабый снег ожидают в большинство дней месяца вплоть до конца 4-й недели. В большинстве районов количество осадков за ноябрь в среднем составит 20-30 миллиметров. К этому часу это все новости. Оставайтесь с нами. Глава Якутии Айсан Николаев в 2021 году подписал указ об установлении целевого капитала Республики Саха-Якутия «Дети столетия». О том, кто его может оформить и на какие цели направить можно его, расскажет нам специалист клиентской службы МФЦ Диана Дьяконова. Доброе утро. Доброе утро. Что нужно сделать? Ну, во-первых, конечно, главный вопрос, чтобы оформить целевой капитал. Для оформления целевого капитала родителям не нужно писать заявление. Он назначается проактивно на основании сведений о рождении ребенка. То есть родился и автоматически его можно получить? Ничего... Орган государственной власти сам автоматически уже сам его автоматически. назначит. Ага. Изменилась ли сумма целевого капитала? Да, получается, сумма материнского капитала в 2023 году составляет 105 тысяч рублей. При рождении 2 или более детей целевой капитал предоставляется на каждого ребенка. Угу. И на что можно потратить? Самый главный вопрос, потому что, мне кажется, с этим сталкиваются многие родители, и каждый год какие-то нововведения происходят. Да? Вот на сегодняшний день на что же можно его потратить? Целевой капитал можно направить либо в полном объеме, либо по частям, по следующим направлениям. На размещение денежных средств во вкладах кредитных организаций в пользу ребенка, на получение образования ребенка, на оказание высокотехнологической медицинской помощи или диагностики, медицинской и социальной реабилитации, санаторно-курортного лечения ребенка, включая за пределами Республики Саха-Якутия, также как оплата проезда для ребенка и сопровождающего его лица, приобретение лекарственных товаров и средств. Следующее направление – это семейный отдых по России. Улучшение жилищных условий, а также ремонт жилья, газификация индивидуального жилищного строительства. Идет далее как на страхование жизни и здоровья ребенка, развитие личного подсобного хозяйства, а также приобретение сельскохозяйственной техники. Идет еще как на единовременную выплату в размере 30 тысяч рублей из средств целевого капитала. И по последнему направлению приобретение транспортного средства. Даже так, да, уже можно? Вот вы сказали о том, что можно потратить на покупку туристических путевок, но здесь принципиально важно, что должно быть направление семейный отдых. Можно об этом вот поподробнее? Да, по данному капиталу можно направить на семейный отдых, получается, для матери и ребенка или всей семьи. Если они отдыхают в санаторно-курортных учреждениях по Российской Федерации, можно направить как на оплату проезда с проживанием, можно направить средства как на оплату проживания и питания. А есть ли возможность подать документы, вот, допустим, на то же приобретение туристической путевки электронно? Ведь у многих мамочек, возможно, нет времени на то, чтобы вот посетить МФЦ и прийти, сдать документы, отсидеть в очереди. Да, конечно, можно подать электронные документы через региональный портал госуслуг Е-Якутия.
Мгм. А можно ли подать документы представитель по доверенности? Потому что, опять же, может быть, не все владеют госуслугами, да, и можно ли кого-то отправить с доверенностью? И если да, то как должна она выглядеть? Да, конечно, можно направить документы через своего представителя. У него должна быть нотариально удостоверенная доверенность. Ну, то есть все достаточно просто. Довольно-таки. Довольно-таки. Я думаю, Диана, мы получили полную информацию по целевому капиталу «Дети столетия». Действительно, это очень хорошая такая поддержка, да, от руководства нашей республики. Спасибо вам большое за подробную информацию. Мы желаем вам продуктивного рабочего дня и хорошего настроения. Спасибо. Ну а сегодня, в первый день ноября, отмечается Всемирный день балета. Также сотрудники Федеральной службы судебных приставов сегодня отмечают свой профессиональный праздник. Какими еще датами и событиями отмечен этот день, узнаем в календаре. На календаре 1 ноября. Сегодня отмечают Международный день вегана, День гадания на кофейной гуще, День судебного пристава в России. По народному календарю Иванов день. На Руси в этот день провожали осень и встречали зиму. Начинались настоящие морозы, наблюдали за погодой. Если шел снег и было холодно, то и весну следовало ждать позднюю и холодную. Если случалась оттепель, следующая весна обещала быть теплой. Это день в истории. На воду спущен крейсер «Варяг». Он был построен на судостроительной верфи Уильям Крамп и сыновья в Филадельфии по заказу Российской империи. По техническим характеристикам «Варяг» не имел себе равных. Он стал самым быстроходным крейсером российского флота. В 1941 году, 1 ноября, в Якутске закончено строительство нового здания Русского драматического театра. Двухэтажное деревянное здание театра по проекту архитектора Подымахина на 450 мест было построено в кратчайшие сроки коллективом Якутстройтреста. А в 1997 году начал свое вещание общероссийский государственный телеканал «Культура». Цель телеканала – восстановление культурно-просветительской и воспитательной функции государственного телевидения в Российской Федерации. Также в этот день создана Общевойсковая академия вооруженных сил Российской Федерации. В настоящее время она носит название Военный учебный научный центр сухопутных войск. Общевойсковая ордена Жукова Академии вооруженных сил Российской Федерации. Сегодня родились в 1578 году Дмитрий Пожарский, русский военный и политический деятель, национальный герой России. В 1889 году Павел Гоенкис, советский инженер, кораблестроитель, создатель торпедных катеров. В 1908 году Анатолий Кубацкий, советский актер театра и кино, герой советских киносказок. Именины сегодня у Дмитрия, Ивана, Леонтия, Михаила, Николая, Павла, Петра, Сергея и Феликса. А уже сегодня в ресторане «Хиллз» съемочная команда нашего телеканала подведет итоги нашего первого реалити-шоу «Городские девчата». Мероприятие начнется в 17 часов вечера. Вчера мы разыграли 2 пригласительных билета на это шоу. Ну а прямо сейчас мы решили еще раз так испытать судьбу, так сказать, и подарить кому-то из вас пригласительные на это замечательный праздник. Напоминаю, что вам нужно будет ответить правильно на наши вопросы. Это вы можете сделать в нашем телеграм-канале. Вы сейчас видите вот QR-код, можете отсканировать его. Если вы еще не подписаны, сразу подпишитесь на наш телеграм-канал. Все вопросы сейчас будут продублированы именно туда. Соответственно, ответы мы также проверяем там. Ответите правильно, если, конечно, следили за этим проектом, получаете пригласительное. Ну что, поехали. Итак, первый вопрос. Как, по словам Александры Луковцевой, кем она работала до приезда в Якутию? Ну, небольшая подсказка. Работала она в Тунисе при посольстве России. А вот кем она работала, я думаю, этот вопрос несложный. Второй вопрос. Как зовут доярку, которая показывала мастер-класс по дойке коров? Это тоже одна из самых первых серий, да, тоже подсказочка. Итак, имя доярки. Третий вопрос. Кто из участниц хотела
побыть пастухом, и ее желание исполнилось уже на следующий день. У одной из наших участниц действительно была такая мечта. Вот кто мечтал побыть пастухом? Следующий вопрос. Кто из девочек проекта собрал полное ведро ягод красной смородины? Еще раз. Какая из участниц набрала полное ведро ягоды? Буквально там за короткий срок явный лидер был одна девочка. И финальный вопрос. Сколько баллов заработала Анжелика Кривошапкина в состязаниях по сбору рулонов сена? Это было одно из самых ярких заданий, физически очень сложных, тяжелых. Девочки там просто действительно постарались на ура, но только одна из них получила максимальное количество баллов. Но это была Анжелика. Вот сколько баллов? Все, в принципе, понятно. Все эти вопросы продублируются сейчас в телеграм-канал. Дерзайте, отвечайте, попробуйте. Возможно, быстренько сейчас посмотрите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 серию. У вас есть время, мы принимаем ответы. Ну а совсем скоро подведем итоги и пригласим, возможно, именно вас на финал реалити-шоу, которое состоится уже сегодня. Мы начинаем нашу новую рубрику, посвященную архитектурному наследию города Якутска. Сегодня мы расскажем вам о первом кирпичном многоквартирном доме с магазином, известный в столице как 4-й магазин. История этого здания начинается еще в послевоенное время. Ведь именно оно представляет собой не только архитектурную, но и историческую ценность. Ведь архитектура 50-х годов столицы отличается неповторимым и узнаваемым стилем – сталинским ампиром. В историю дома сталинской эпохи погрузилась Ирина Григорьева. Это здание было спроектировано ленинградскими архитекторами Третьяковым и Богославским в разработке генерального плана города Якутска в 1939 году. Дом был построен в начале 50-х годов. Продовольственный магазин номер 4 – это единственный первый магазин в столице республики, который располагался на первом этаже жилого дома. Главный фасад самый протяженный и более короткий по улице Дзержинского и Петра Алексеева, разделен пилястрами в межоконных простенках. Это знаменитый сталинский ампир, который придает зданию особый колорит. Внешний фасад, он очень сильно отличается от тех домов, то есть здесь есть так называемые архитектурные излишества. Вот если мы сравним КПДшки, наши дома, там рабочий городок, возле 26-й школы такие дома находятся. То есть они очень простые. А в этот период, 30-е, 40-е, 50-е годы, это использование так называемых, опять же, художественных излишеств. То есть это пилястры, балясины были использованы. А все оконные проемы были использованы всевозможными тоже дополнительными излишествами, как мы говорим. Но это все пропало как раз, когда вышло знаменитое постановление Хрущева. Сталинками называют многоквартирные дома, строившиеся в то время, когда Иосиф Сталин был у власти. Эти дома со всеми удобствами, со стенами из негорючих материалов и с высокими потолками, монументальные и с большим количеством декоративных элементов. Многие дома проекта сталинской эпохи в Якутске были достроены уже при хрущевском правлении. Первый шаг по вмешательству Никиты Хрущева в жилищное строительство был сделан в конце 1955 года. В постановлении ЦК КПСС от 4 ноября 1955 года предписывалось разработать к 1 ноября 1956 года типовые проекты жилых домов без каких-либо архитектурных излишеств. А у вас есть мясо свинины на хрящах? Покажите, пожалуйста. Вот, я у вас куплю его. Председатель Якутского городского отделения Всероссийского общества охраны памятников Андрей Высоких, как и 30 лет назад, идет в мясной отдел. Вспоминает, чтобы купить хороший кусок говядины, в этом отделе нужно было простоять не одну очередь. Андрей Высоких уверен, стены, так называемые в 3 кирпича, выдержат любые испытания. Копался котлован, делались так называемые заливные сваи бетонные, потом закапывалось, и потом уже начинал строиться сами стены, кирпичные стены, толщина 800 миллиметров, то есть 3 кирпича. Место, где располагался магазин, всегда было оживленным. Знаковое место, где встречались люди, назначались свидания и встречи. На этих редких кадрах сохранилось то время, когда продукты были по талонам, а весной и осенью на пятаке прямо в центре шла оживленная торговля.
Вкусные пирожные, горячий чай, пышная сдоба. Счастливое было время, вспоминает немного с грустью горожанка Галина, но с гордостью показывает свои покупки. Изобилие продуктов питания, молочки было в 80-е, а в 90-е, вспоминает, был дефицит. Огромные очереди были за колбасой, вкус которой невозможно забыть. И действительно, раньше здесь ощущение было вот такое вот, мне казалось, высокими потолки были, здесь колонны были между отделами. Ну и ощущение вот какое-то прям приятного, вкусного, что-то здесь всегда было. Было идеально, заасфальтировано. Мы здесь играли в бадминтон. Известная актриса русского драматического театра Александра Антюхова как кинопленку прокручивает в памяти то счастливое, но безвозвратно ушедшее время. Здесь жили в начале 50-х годов актеры, учителя, врачи, якутская элита. Парадная с красивым крыльцом, большие окна. Эти ступени, словно безмолвные свидетели времени, гостеприимно впускают прошлое. Сохранил двери. Они деревянные, конечно, они старинные. Их надо было чистить как-то, чтобы по-новому. Но я все оставила, как было. Александра Викторовна признается, после учебы Красноярского училища искусств в 1972 году переехала в Якутск. Сначала молодых актеров поселили в общежитие, потом переселили в гостиницу. Вспоминает, Якутск их встретил белоснежным снегом, как будто они попали на другую планету. В этот, теперь уже свой родной дом, вначале не хотела переезжать. В общем, здесь были люди, с которыми очень легко было общаться и хорошо жить. Там иду с работы, усталая, после спектакля. Иной раз бывало и 3 спектакля, 2 сказки и вечерний спектакль. Бежит уже со сковородкой сын. Мама сказала, картошечки вот. Да, так было. Вы уезжаете на гастроли, вот вы скучаете по дому? Ой, да что вы, я приезжаю и думаю, господи, как я тебя люблю, мой домик, моя квартирка. Здания, как люди, имеют свою биографию и переживают свою личную историю. В советское и постсоветское время строили уже другие дома, и строительство на этом не останавливалось. Но это уже другая история. Ирина Григорьева, Артем Алексеев, Виктор Дячковский, Якутск. Действительно, многие до сих пор любят именно это здание за наличие в нем магазинов, да, и по-прежнему доброй традицией осталась покупка там той же сдобы, молочных продуктов, мяса. Совсем не изменилась, мне кажется, вот эта атмосфера в этом магазине, потому что действительно то время она оставляет за собой такой прям очень теплый отпечаток, и мне кажется, это здорово, что сейчас там нет какого-то современного ремонта, да, допустим, да, совершенно современных витрин, все как раньше. И многие горожане знают, что в этом 4-м магазине расположен отдел коллекционных вещей, каждая из которых принадлежит разным владельцам и имеет свою историю. Среди старинных вещей можно заметить советских солдатиков. Подробнее далее. Сегодня я хотел бы вам рассказать про детские игрушки, которыми играли мальчики. Вот. Это египтяне. Они выпускались Донецкой фабрикой игрушек в 80-е годы. Вот. Также тут представлены еще оловянные солдатики-моряки. Их производил Ленинградский завод имени Куйбышева. Данными солдатиками в основном играли мальчики, потому что эти солдатики военные, они с ружьями, копьями, автоматами. Вот. До нашего времени сохранилось именно новых экземпляров очень мало, потому что дети ими играли, некоторые, конечно, кусали. И до нашего времени многие солдатики уже идут с отломленными копьями, ногами уже, жизнь их, как говорится, побила. Солдатики выпускали из разных материалов. Например, вот эти Донецкая фабрика выпускала пластмассовые были. Ленинградский завод Куйбышева выпускал оловянные солдатики. Также были солдатики резиновые. Вот. Сейчас в данное время уже производят оловянные солдатики, но новые уже. В данное время уже, наверное, не встретишь детей, которые играют солдатиками. Уже как-то не актуально. В основном сейчас дети перешли на гаджеты. Вот. Так что только такие остались у коллекционеров.
Доброе утро еще раз для тех, кто, возможно, только-только проснулся. Это «Утро Якутии», и мы приветствуем вас всех и желаем вам, конечно же, прекрасного утреннего настроения. Самый лучший утренний напиток, конечно, без сомнения, это кофе. А если вы еще любите гадания, то сегодня у вас есть шанс отметить интересный праздник. 1 ноября отмечают День гадания на кофейной гуще. Действительно, среди нас огромное количество кофеманов. Но что делать, если любовь к напитку влечет за собой ряд хронических заболеваний? Подробнее нам расскажет наш доктор. Доброе утро! После инфаркта многие любители кофе боятся употреблять свой любимый напиток из-за мнения о его неблагоприятных эффектах на сердечно-сосудистую систему. Вопрос действительно непростой. Как быть любителем кофе, если уже появились хронические заболевания, гипертония, ишемическая болезнь сердца, аритмии? Ученые решили выяснить, какое влияние оказывает кофе на организм больных людей и провели ряд исследований у пациентов после острого инфаркта. В результате длительного наблюдения за группой пациентов после инфаркта ученые сделали вывод, что регулярное употребление 1-2 чашек черного кофе без сахара и сливок может быть полезно пациентам после инфаркта. Это касается как растворимого, так и молотого кофе. Выбирайте, какой вам больше нравится. Главное помнить, что кофе должен быть без молока, по возможности без сахара. При добавлении этих ингредиентов полезные эффекты кофе исчезают. Также полезен черный шоколад, 70-90% содержания какао-бобов. Кусочек такого шоколада ежедневно оказывает благоприятное влияние на обмен холестерина и тонус сосудов. У кофеина есть способность повышать артериальное давление, но только при его исходно низком уровне, например, у гипотоников. У нормотоников и гипертоников влияние кофеина на повышение артериального давления практически отсутствует или выражено минимально. У разных людей чувствительность к эффектам кофеина выражена по-разному, поэтому переносимость и любовь к этому напитку может сильно отличаться. Если вы перенесли инфаркт, у вас гипертония или аритмия, но вы хорошо лечитесь, достигнуты целевые уровни пульса и давления, тогда 1-2 чашки черного кофе для вас вполне приемлемы, при условии, что вы их хорошо переносите. Отрицательные действия кофеина на сердце и сосуды сильно преувеличены. Будьте здоровы! Региональный сосудистый центр Республиканской больницы номер 2 Центра экстренной медицинской помощи занял 3-е место среди лучших российских сосудистых центров. Об этом было объявлено во время 1-го Российского неврологического конгресса. Сегодня в нашей студии Филипп Герасимов, руководитель регионального сосудистого центра РБ номер 2 Центра экстренной медицинской помощи. Доброе утро, Филипп Васильевич. Доброе утро. Во-первых, конечно, мы поздравляем вас и в вашем лице весь коллектив центра с таким признанием. Расскажите подробно, вот о неврологическом конгрессе, и что вообще, как выглядит конкурсная программа в подобных мероприятиях? Значит, конкурсную программу нам отправили в начале прошлого месяца уже. Мы принимали участие среди других региональных сосудистых центров и первичных сосудистых отделений по всей России. Это порядка 168 участников. А программа, точнее, вот это вот положение выглядело так, что, во-первых, нужны были наши показатели деятельности, то есть сколько пациентов мы пролечили и насколько качественно мы их пролечили, ну и плюс был видеосюжет. То есть вот так примерно оценивают все региональные центры, да? Это было в первый раз, это же первый все-таки конгресс, это первый раз был такой конкурс, и мы решили сразу заявить о себе. То есть вы подготовили определенный ролик, наверное, трудились. Это, наверное, было самое сложное, да? Это было одно из самых сложных, да. Остальное это уже статистические данные. Которые они есть, от них есть. Никуда. Да. Вообще, расскажите о деятельности сосудистого центра вот сегодня. Сосудистый центр Республиканской больницы номер 2, он включает в себя 2 направления. Это острый коронарный синдром, или в простонародье инфаркт миокарда, и острое нарушение мозгового кровообращения или инсульт.
Значит, мы оказываем помощь экстренно, в первую очередь, да, это если у кого-то заболит сердце, у кого-то случится инсульт, их привозят к нам по скорой помощи. Ну и далее, соответственно, в зависимости от диагноза, они поступают в различные отделения, проводится оперативное лечение этих заболеваний или реперфузионная терапия. Ну и дальше пациенты, получается, лечатся. Ну там, опять-таки, в зависимости от заболевания будут различные этапы и методы. Вот мы сейчас видим ролик, да, вот именно с ним, да, вы участвовали в конкурсе? Да. Можно ли с уверенностью сказать, раз уж мы заняли 3-е место, да, что наши вот вообще работники, сотрудники сосудистого центра — это одни из лучших на территории всей страны, правильно? Конечно. Потому что здесь непосредственно участвовала статистика, а ее никогда не не только поделать. статистика, там, во-первых, в оценке участвовал главный нештатный невролог Минздрава Российской Федерации Николай Анатольевич Шамалов. Он был у нас неоднократно, он знает, как мы работаем, и я думаю, это тоже в какой-то степени могло повлиять на результат. Сегодня болезни системы кровообращения занимают 1-е место среди населения нашей страны. Какие последствия они влекут за собой? Ну, это очень обширная группа заболеваний, да, если мы говорим о той патологии, которой занимаемся мы, это инфаркт и инсульт, да, то там немножко разные последствия. После перенесенного инфаркта это чаще всего развивается сердечная недостаточность, хроническая сердечная недостаточность. В чем она выражается? Значит, она выражается в том, что у пациента появляется одышка, он не способен выполнять тот объем действий, который он ранее выполнял, да, любая физическая нагрузка, она начинает приводить к тому, что снижается функциональная возможность человека, да, и последствия инсульта — это нарушение ограничений часто бывает, головокружение, сложности с адаптацией социальной. То есть получается, что последствия — это ухудшение качества жизни. В обоих случаях? В обоих случаях, да. В той области или другой области получается. А с какими чаще всего проблемами, помимо инфаркта и инсульта, обращаются еще якутяне? Ведь не всегда нужно, допустим, обратиться тогда, когда вот прям уже критическая ситуация, как вы говорите, по скорой помощи, правильно? Конечно, конечно. Просто мы специализируемся на экстренной помощи. Вот. Тут, наоборот, есть проблема, что якутяне не так часто обращаются, как хотелось бы. Почему? Да? Потому что бывают запущенные случаи гипертонической болезни, и других заболеваний, да, которые не коррегированы ранее. И, получается, как происходит, да? То есть человек чувствует себя хорошо, да, а у него при этом повышенное давление. Он об этом не знает, он не измеряет. Все это приводит к прогрессированию патологических процессов в организме, да, атеросклероз, и случается катастрофа. Вот. Значит, наша задача именно лечить катастрофу в данный момент, да, а хотелось бы, чтобы люди больше уделяли времени и внимания своему здоровью. До этого, да? Да. Тогда сразу вопрос, вот какие меры профилактики по подобным заболеваниям? Да? Я скажу, во-первых, скорее всего, все это знают и так, да. Значит, отказ от курения, да, ограничение алкоголя, контроль артериального давления, как я уже сказал, да, то есть если было хоть раз однократное повышение артериального давления, да, то уже с молодого возраста нужно купить тонометр и вести дневник, потому что если у вас есть артериальная гипертензия, там, скорее всего, уже можно будет начать какое-то небольшое лечение, да, постоянное обязательно, при котором уровень артериального давления будет нормальным. Почему это так важно? Да? Потому что повышенное артериальное давление приводит к тому, что у нас сосудистая стенка становится более проницаемой для липидов. Да? Это такие компоненты, которые приводят к развитию атеросклеротических бляшек. Вот. И нередко бывают случаи, что уже в 40 лет, чуть старше 40, уже бывает атеросклероз сосудов. Да вы что? Да. То есть, Филипп Васильевич, тогда сразу вопрос. Подобный дневник и тонометр нужно уже покупать в каком возрасте? Индивидуально. Не у всех такое бывает. Но можно посмотреть, например, периодически проходит диспансеризация, медосмотры на рабочих местах. Если там уже было выявлено как минимум 2 раза повышенное артериальное давление, стоит об этом задуматься. Если у родителей, у ближайших родственников были какие-то события, инфаркт, инсульт, тоже как можно раньше Зона риска, нужно начать. Да? Вы сказали, что за последние годы результаты пациентов улучшились. Какая работа проделана по оптимизации регионального сосудистого центра? По оптимизации. Во-первых, внедряются новые технологии
по лечению, да, мы стали их более активно применять. Появились, ну, даже не появились, мы открыли, например, на своем, ну, на базе своего отделения реабилитационный центр сейчас. То есть ранняя реабилитация после перенесенных заболеваний — это тоже, ну, не менее чем половина успеха адаптации к дальнейшей жизни пациента. Вот. Ну, то есть новые технологии внедряются, и методы лечения также, да? Да. Конечно. А вообще ближайшие планы у центра? Вот этот конкурс, наверное, ну, в принципе, не такой как бы толчок, да, особо. Вы как работали, так и работаете. Конечно. Но это признание все равно, наверное, как-то вас немножечко, может быть, ну, как сказать, приподняло настроение, возможно, да, в коллективе как-то. Может, мотивацию кому-то Мотивацию, добавил. да. Может быть, какие-то появились планы на дальнейшее участие в подобных конкурсах? Ну, насчет планов пока рано говорить, он только закончился. Вот. А планы по развитию у нас сейчас есть. Да? Мы сейчас активно работаем в системе теле-ПСО для пациентов с инсультом. Да? У нас есть на данный момент 7 теле-ПСО, и еще должно открыться сейчас одно в Среднеколымске, 8-е теле-ПСО, и чуть позже в Татинском Улусе. Значит, как это происходит? Да? То есть там нету первичного сосудистого отделения. Да? Значит, туда приезжает пациент с подозрением на инсульт. Они выходят через телемедицину на связь с нами. Наш невролог смотрит, оценивает статус, там же проводит КТ-диагностику. И если диагноз инсульт подтверждается, то принимается вопрос о проведении либо тромботической терапии, да, либо об эвакуации его, ну, к нам, в город. То есть это практика такая уже онлайн, да, с внедрением новых технологий? Да. Ну, наша территория большая, да, и везде? как бы обеспечить всю территорию врачами, ну, как даже не просто врачами, да, а квалифицированными врачами, которые смогут все это очень сложно. И поэтому в качестве помощи ФАП, да, фельдшерско-акушерским пунктам, районным больницам небольшим, вот также мы работаем. Я думаю, вот в подобных случаях это, конечно, просто необходимая помощь, ведь самое главное здесь вовремя оказать, правильно? Да, время очень важно. Да. Филипп Васильевич, благодарим вас за то, что посетили наш утренний эфир, конечно, и еще раз поздравляем с таким потрясающим результатом на первом, да, вот таком подобном конкурсе. Ну и, конечно, всем вашим коллегам мы желаем в первую очередь здоровья. Спасибо. Ну а мы движемся далее. Стикеры котиков рядом с оценками за контрольную работу – это вот один из таких очень ярких и добрых моментов на этой неделе. Ведь учительница из города Якутска покорила сердца миллионов жителей страны. И сейчас именно этот ролик набирает многомиллионные просмотры и несколько тысяч лайков. Но под ее постом собирают только положительные отзывы. Никто в этом не увидел ничего плохого. Учащиеся какой школы города именно им повезло, и у кого есть такая креативная учительница, узнаем в следующем материале. Алина Сокорутова – молодой учитель школы номер 3 города Якутска. Она преподает детям информатику. Но чтобы внести хоть какое-то разнообразие в мире алгоритмов и сложных программ, решила, что это напряжение разбавят стикеры с котиками. Ну, это, если что, не моя идея, потому что такая идея уже была в интернете. Я увидела Reels, мне подруга скинула Reels, вот, можешь так снять. Я такая подумала, круто, тоже попробую снять. Но там были другие, конечно, наклейки, не котики. И я там с Wildberries заказала. Там посмотрела, котики мемные были, мне понравились, но котики мне нравятся, поэтому решила их выбрать. И вот, поставила в отметки. Реакция налицо. Приятному сюрпризу были очень рады сами ученики, даже оценка 2 рядом с котиком смотрится не так грозно, как это бывает обычно. Когда я увидела место с оценками этих стикеров с котиками, мне было очень приятно, очень мило. Я рассказала подружкам, они тоже удивились, мы посмотрели, очень нам понравилось это, нам показалось это очень милым. Ну, было необычно и даже приятно. Потому что обычно просто с красной ручкой ставили оценку там 3, 2, и как-то, это скучно было. А когда поставили наклейку, необычно и приятно. А что вообще говорят по этому поводу твои одноклассники? Тоже спрашивали. А были ли такие, которые, как-то негативно как-то отреагировали? Нет, всем вроде понравилось. Все были довольны, и, настроение даже у некоторых поднялось.
В свою очередь, коллеги Алины одобрили ее подход к оценке работ учащихся. Ведь это не только снимает напряжение в коллективе детей, но и помогает учащимся стремиться к новым знаниям. Данный способ оценивания работы детей, да, учитель использует для того, чтобы чтобы дети получили положительные эмоции. А как мы знаем, положительные эмоции способствуют развитию наших всех функций, которые для получения наших знаний. У нас же всегда дети очень взаимосвязаны. Когда любят предмет, они и, конечно же, отношения к учителю, да, и поэтому интересы, взаимоотношения детей здесь взаимосвязаны очень тесно. Якутские учителя применяют и другие необычные методы поощрения детей. Так, например, в столичной школе номер 17 учительница встречает учеников приветственным танцем. К слову, такую практику переняли из опыта других стран. Ну а видео Алины сегодня набирает многомиллионные просмотры и сотни лайков, а под постом только положительные отзывы. По-моему, прекрасно. Это лучшее за последний год. Респект. Классно. Вот всем бы таких учителей, тогда и получать новые знания будет и приятно, и легко. Дмитрий Тымыров, Джоустан Иннокентьев, Якутск. Эфир продолжает блок новостей. Правительство выделит свыше 2,3 миллиардов рублей на развитие и создание новых эндокринологических центров и почти 1,4 миллиарда рублей на оснащение оборудования медицинских организаций в сельской местности в рамках проекта по борьбе с сахарным диабетом. Об этом сообщил премьер-министр России Михаил Мишустин. Глава правительства подчеркнул, что надо обеспечить равную доступность и высокое качество медицинской помощи, в том числе и тем, кто живет в труднодоступных местах и не имеет возможности регулярно посещать врачей. Многие выплаты, связанные с рождением и воспитанием детей, вырастут в следующем году, рассказала доцент кафедры управления человеческими ресурсами Российского экономического университета имени Плеханова Людмила Иванова-Швец. В будущем году максимальная планка увеличится до 49 123 рублей, в 2025 почти до 69 тысяч рублей. Кроме того, в стране проиндексируют материнский капитал на 44 тысячи рублей на первого ребенка и на 58 тысяч рублей на второго. Максимальный размер пособия по беременности и родам вырастет до 383 179 рублей, до 565 562 рублей в 2024 и до 763 071 рубля в 2025 году. Министерство финансов республики продолжает сбор заявок на конкурс программы поддержки местных инициатив. Якутия реализует практики инициативного бюджетирования с 2017 года. На сегодняшний день в конкурсе участвуют все муниципальные образования. В этом году на финансирование программы в госбюджете региона предусмотрено около 600 миллионов рублей. Всего в результате реализации программы в Якутии сооружено около 2000 объектов. В текущем году на конкурс местных инициатив от 445 муниципальных образований поступило 483 заявки с общей стоимостью проектов 1 миллиард 300 миллионов рублей. Победила 291 заявка с проектами на общую сумму 806 миллионов рублей. Мы прием в этом году объявляем с 23 октября по 21 ноября. За это время все муниципалитеты у нас представляют документы свои. И мы уже начинаем после того, как прием завершится, работу с документами. И примерно в конце декабря у нас будет уже заседание конкурсной комиссии, которая будет отбирать победителей в соответствии с критериями, с баллами, которые набрали эти все заявки. Более 20 сотрудников «Алроса», являющихся уполномоченными по охране труда от профсоюза «Профалмаз», проверили знания производственной безопасности в формате игры. Узнали на практике, как правильно оказывать сердечно-легочную реанимацию, тушить возгорание на производстве, применять средства индивидуальной защиты и другое. Ранее подобный практический тренинг профсоюз и управление промышленной безопасности «Алроса» проводили еще до пандемии. Сегодня мероприятие возобновили. В квесте безопасности участвовали 4 команды из Мирного и Ленска. Это представители структурных подразделений и дочерних обществ. По итогам лучшими стали сотрудники Мирнинско-Нюрбинского ГОК и Вилюйской экспедиции. 2 ноября квест безопасности проведут в Айхале, а 3 ноября знания проверят и удачницы.
Видим полностью картину, да, где необходимо нам усилить инструктажи, где нужно нам увеличить там, количество памяток, в каком направлении необходимо работать для того, чтобы вот эти пробелы именно восполнять. Ноябрь – последний месяц осени. С помощью растений, животных и различных природных явлений можно спрогнозировать будущую погоду. Для этого существуют народные приметы, которые составлялись и проверялись на протяжении многих столетий разными поколениями людей. Приметы в ноябре. Какая погода в ноябре, такая и в апреле будет. Ясная безоблачная погода в ноябре – признак скорого понижения температуры. Продолжительные и сильные похолодания – к суровой зиме. Если в начале ноября выпал снег – это к ранней весне. Если в ноябре многие деревья не сбросили листья – к долгой зиме. К этому часу это все новости. Хорошего дня. Ну а мы напоминаем вам о том, что сегодня на улице ожидается до минус 11 градусов, ветер западный 2,7 метра в секунду. Поэтому обязательно не забывайте про такие атрибуты гардероба, как перчатки, шарфик, ну и, конечно, шапка. Шапка – это предмет одежды, который не только согреет и убережет вас от болезни, но и подчеркнет ваш образ. Разнообразие моделей позволяет даже самой привередливой красотке подобрать головной убор по вкусу. Но он может как украсить образ, так и испортить. Стилист Дарья Габушева даст несколько советов, которые помогут подойти к выбору шапки более осознанно. Доброе утро, дорогие друзья! Меня зовут Бронислава Мэй, я персональный стилист. И сегодня мы с вами поговорим про тренды на головные уборы. Конечно же, головные уборы в нашем с вами регионе – это очень важная часть образа. Потому что зимой мы всегда при шапке, летом у нас всегда есть панамка, кепка, которая прикрывает нас от яркого солнца. Поэтому без головного убора не обойтись. Как и какой выбрать этой зимой, сейчас я вам расскажу. Вместе с трендом на классные яркие головные уборы есть тренд на тепло и здоровье, поэтому всегда обращайте внимание на то, чтобы головные уборы плотно прилегали к вашей голове, закрывали уши и затылок. Тогда, конечно, это точно будет правильно выбранная шапка. А если серьезно, то, конечно, тренды бывают разные на любой цвет и вкус. Многие ориентируются на форму головы и форму лица, что тоже является правильным. Но сейчас, когда мы выбираем зимнюю шапку, конечно, обязательно обращайте внимание именно на посадку. Самая популярная модель, которая сейчас есть, это шапка-ушанка. Вспомним наше детство, классные шапки на резинке, сейчас все это вернулось. Именно в таких шапках будет здорово смотреться образ не только с шубой, также классно меховые шапки смотрятся с пуховиком. А если вы обратите внимание на мировые тренды, то увидите, что сейчас меховые шапки носят даже с купальником. Вот такой вот нынче тренд. Уже несколько лет одним из ведущих трендов является панама. Панамы бывают разные. Они бывают летние, весенние, осенние и, конечно же, зимние. В зимнее время вы можете выбрать панаму с дополнительными ушами, которая будет прикрывать ваше лицо и, конечно, сохранять тепло. Панама может быть разная. Меховая также выполненная из текстиля. Вы можете выбрать, опять же, любой комфортный для вас цвет, но один из базовых, конечно же, является кремовые, коричневые, бежевые оттенки. Именно такой головной убор универсален по отношению к вашей верхней одежде, будет сочетаться с чем угодно, поэтому пробуйте разные цвета, ну и, конечно, базовый цвет – это всегда универсально и долговечно. Когда вы выбираете цвет головного убора, обращайте внимание на то, как он подсвечивает ваше лицо. Светлые головные уборы – это всегда удачный вариант для того, чтобы подсветить лицо и сделать его более свежим. Здесь у нас с вами кепка с длинными ушами. Это удобный вариант для осенне-весеннего сезона. Ну и, конечно, такой головной убор сразу задает стиль, это выглядит трендово и интересно. Также самый горячий тренд этого сезона – это капоры, чепчики и все возможные балаклавы. Именно такой головной убор я рекомендую выбрать тем, кто мчится за трендами. Такой головной убор, во-первых, сохраняет тепло, а во-вторых, очень стильно и круто смотрится. Вы можете сочетать его и с пуховиком, как с длинным, так и с коротким, скомбинировать с варежками или перчатками, или даже меховой муфтой. Такой головной убор бывает в совершенно разных цветах. Выбирайте именно тот, который, на ваш взгляд, более универсален. В зимнее время я рекомендую иметь сразу несколько вариантов головного убора для того, чтобы делать свой образ разнообразным. Балаклавы в тренде уже с 2019 года. Они с каждым годом трансформируются, видоизменяются. Если в прошлом году мы выбирали вязаные, интересные хендмейд модели, то в этом старайтесь выбирать текстильные варианты или варианты из экомеха. Во-первых, они идеально подходят для нашей с вами северной зимы, а во-вторых, это всегда стильно и универсально. Именно такая балаклава сохраняет тепло за счет кулиски, ну и хорошо сочетается с разными вариантами
вариантами верхней одежды. То есть это может быть универсальный, как раз таки второй вариант головного убора на нашу с вами зиму. Как не потеряться в изобилии трендов в наше с вами время? Все очень просто. Ориентируйтесь на свою индивидуальность, на свои личные предпочтения и на то, чтобы вещи, которые вы выбираете, сочетались с тем, что уже есть в вашем гардеробе. Головных уборов много. Выбирайте для себя именно тот, который подходит только вам и еще раз только вам. Всего хорошего. Пока-пока. Очень любим мы в рамках нашего эфира говорить про различные конкурсы и розыгрыши. Вот сейчас поговорим с вами о конкурсе, который вышел уже далеко за пределы нашей республики и уже, так сказать, стал всероссийским, посвященным нашим коровушкам. Ведь коровы тоже хотят быть красивыми. В Якутии по традиции объявлен конкурс среди красоты вот именно такого животного, как корова. В этот раз Телейский дом народного творчества «Артык» назвал конкурс «Наряженная коровушка». И самое главное новшество, что в нем могут участвовать все российские буренки, так как конкурс вышел на новый уровень и стал открытым всероссийским фотоконкурсом наряженной буренки. Конкурс пройдет с 4 по 18 ноября 2023 года. Для того, чтобы участвовать в конкурсе, достаточно лишь фотографии своей коровы или бычка. Для наряда можно использовать любые атрибуты. Предпочтительно крупные планы, необычные ракурсы, ну и, конечно, творческий подход. Абсолютный победитель получит 10 тысяч рублей. Также будут призы от администрации Телейского наследия. А автор конкурса Евдокии Аржаковой в прошлом году, напомним, именно ее корова, телочка Мичи, стала победительницей. Тогда она обошла голосование 24 участников и выиграла 40-литровый бидон для молока. Замечательные фотографии, очень милые буренки. Я думаю, сейчас многие наши телезрители уже подумали о каком-то образе для своей коровушки. И участвуйте, попробуйте, а почему нет? Очень милый конкурс. Ну и, конечно, может быть, кто-то из вас получит денежное вознаграждение, которое тоже потом можно будет подарить своей коровушке. Ну, допустим, купить ей какое-то лакомство. Ну а тем временем в усадьбе Гребнева в подмосковном Щелково прошла осенняя встреча корги-отряда «Маруся и друзья». Соревнования спасательного отряда «Корги» проходят в таком формате уже 3-й год подряд. Подробности в материале Раптли. На этот раз в подмосковном Щелкове более 100 четвероногих приняли участие в соревнованиях и преодолели полосу препятствий. Традиционно четырехлапые участвуют в забеге и дефиле, а их хозяева в дегустации яблочных пирогов. Корги-отряд «Маруся и друзья» – всероссийское движение поддержки МЧС России. Собралось больше 100 владельцев потрясающих собак корги. Это настоящие спасатели. Корги стали символом нашего Щелковского округа. И я смотрю на счастливых, веселых обладателей, смотрю на этих замечательных собачек, которые друг с другом активно знакомятся. У меня такое ощущение, что щенков прибавится после этой встречи. Этим летом в усадьбе Гребнева собралось более 1000 корги. И вот мы планируем сделать и такой Новый год для владельцев собак корги. В следующем году, наверное, будем собирать по 10 тысяч. Поэтому усадьба Гребнева станет таким центром корги. Участница встречи Ольга Дингис рассказала, что особенно серьезно готовится к конкурсу костюмов. Мы готовимся очень серьезно. Во-первых, к основному конкурсу костюмов. Подходим основательно. Сначала продумываем идею, потом воплощаем в жизнь, примерки и все такое. И вот мы готовы. Все собаки разные, поэтому, конечно, стараются все выдержать, потому что здесь атмосфера веселья, добра, собачьего счастья. Изначально корги – пастушья собака. Это самая маленькая овчарка, но очень сильная, крепкая и с массивным костяком. Как и у всех овчарок, у них очень развит нюх. Это главное рабочее качество данной породы. Кроме того, корги – одни из самых легкообучаемых собак. Если их использовать в соответствии с навыками и сильными качествами, то из них получится хорошая служебная собака. День открытых дверей, сбор корги-отряда «Маруся и друзья». Я думаю, что получилось увлекательно, душевно, тепло, как всегда у нас бывает. Люди довольны, счастливы, хорошая обстановка.
Корги-отряд – настоящие спасатели. Они участвуют в рейдах, профилактических мероприятиях, выезжают на поиски людей и, конечно, не дают грустить коллегам. Ну а я вновь напоминаю вам о том, что на нашем телеграм-канале стартовал розыгрыш пригласительных билетов на финал первого реалити-шоу «Городские девчата», который пройдет сегодня в 17:00 в ресторане «Хиллс». Места ограничены, и вот если вдруг вы хотите попасть на это шоу, очень интересное шоу, ну а самое главное, вы хотите первыми узнать имя победительницы, вы можете ответить на наши вопросы. Конечно же, они все связаны с нашим реалити-шоу. Если вы следили за нашими выпусками, значит, вам не составит труда ответить на 5 вопросов. Все вопросы продублированы в нашем телеграм-канале. Соответственно, там же мы ждем ваши ответы. И если вы отвечаете правильно, получаете пригласительные. И увидимся уже сегодня в 17:00 в ресторане «Хиллс». Ответы мы принимаем до 10 утра. Не поленитесь, зайдите, ответьте, и, возможно, именно вы станете свидетелем этого знаменательного события. Ну а на этом наш эфир среды подходит к концу. Мы не прощаемся завтра в четверг. Мы увидимся в 7:00 на телеканале Якутия 24 НВК Саха. Завтра вновь мы проведем небольшой розыгрыш. Это будут пригласительные в кино. Ну и в пятницу также мы порадуем вас еще одним розыгрышем. Поэтому все для вас, дорогие наши телезрители. Смотрите, оставайтесь с нами и доброго всем утра. До новых встреч!